Папа. Мама, пойдет дождь на торт. Так дождь или торт? Ой, закапало. Все, иду домой. Точнее, можно как-то Соня, встретить сверхзвуковую скорость. в природе есть сверхзвуковые скорости? А, подожди, По-моему, внизу нет. сверху. Значит, точно. Можно? Не знаю. Значит, там маленькой. Соня. Разве нет? Да, может, можно спрятать. Вот. Видишь, у нее бесстрашие есть какое-то, Да. в отличие от аутиста. Что ты хочешь, чтобы я делал? А вот, кстати, то самое место, которое, как сказать, горит. Да, Мама, ёлки? дождик. Давай открывай ротик. Мама, вот тут зон. Ром, Мама, зон. Где зон? Вот там где зон. Это сила. Мама, Да, да, здесь сила зон. Туда, сила. Ой, мама, дождь. дождь это хорошо. Ой, дождь. Папа, бом. Ну, а на рыбу дождь? Тапки. Не, ну Тапки. это нет, это какой-то такой вот Пап, предшественник рэя. не обойти. Попытка. Сам последнюю букву, она очень... Бывает, дети к 6 годам так начинают говорить. Я как раз рэк такого времени не научился. Там есть сложные слова бы хорошо. Картошка! Соня, скажи. Картошка. Молодец. Фотоаппарат. О, сложные слова. Абракадабра. Ой, а где я Какие еще слова из 5 слогов придумывай, Альберт? Математика. Математика. Осторожно. Здесь вот руки не защемить. На, кушай, Соня. Да, сложные слова из 4 и более слогов. Интересный цвет у вот этих вот петуний. Фотоаппарат. Скажи, Соня. Математика. Простое слово. Математика, она... Ну, простое, там проще переключаться. Все, Соня, сороконожка. Сороконожка. Божья коровка. Божья коровка. Улети на небо. Нет, ну ты так и не ответил, папа. Небо. Улети на небо. Папа, На стишок. Дай кусочек хлеба. Отдай мой кусок хлеба. Отдай мой кусок Да. хлеба. Черного и белого. И мама дождь. Ой, какой дождь, Соня. Ой, какой дождь. папа, Скажи, Соня. Ой, какой дождь. Ой, какая гроза. Ой, наколетает года. О, какой дождь. Ой, какой О, дождь. какая гроза. Ой, какой Тина, ты куда нас Ай, схватила? А, Ты нас под ой, дождь что хочешь такое? выгнать? Или наоборот? дождь. А, ты ж... И что меня на опыты ставишь? Давай, Софья, посмотрим, каков будет вертик во влажной среде. Давай-ка его.
Туда, под дождь. Ой, опять! Куда ушел? Куда ты ушел? Ай-яй-яй. Ушел и не попрощался. Папа! Я тут. Папа. Ты пойдешь под дождик танцевать под дождем? Нет. Нет. Почему? Я боюсь. Ты что, дождика боишься? Ой. Не бойся ты его. Даже телефон и дождь не страшен. Даже телефон дождя не боится, видишь? Телефон. Что там такое? Скажи, покажи. Царапинка такая. Царапинка. Видишь, молния сверкнула. Где? Гром. Куда опять сиськи? Что за шум? Это сиськи. Абатики. Сиськи, абатики. На гром кричит. Что София грому скажет? Да, ты это скажешь грому? София боится грома? Или нет? Нет. Не боишься грома? Нет. Молодец, какая смелая. А град не боишься? Телефон отдай.
Давай нога. телефон, не дам телефон. Балабага, дай телефон нога. Не там телефон, это мой телефон. Не, там телефон. Моя телефон. Моя телефон. Не, моя. Моя. Ну, шишки, ладно, шишки пусть будут твои. Будешь что с ними делать? Ой. Молодец, Ползи туда. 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 давай поднимай скейт и клади шишки. Ай, ай, ай. Вот. Ой, ой, ой. Что такое? Гом. Гом. Папа, мне гом надо гом. Гом, это. Я гом. Гом. Огром. Гом, да. Я гом. Я. Ой, гом. Гом, ой. Вот, а ты, ой, здесь. Ножик. Не, вот здесь. Не, вот здесь, вот здесь. Не, Погуляй под дождем, под громом, под грозой. не. Почему? Это домой. А ты домой, а у меня гулять хочешь отправить, да? Нетушки, пойдем вместе гулять. Под дождем. Пойдем? Не, Давай лапу. Б. не. Давай, Там пойдем. дождь. Мы под дождем пойдем гулять. Аук. Ой, ну я боюсь. Ты что, боишься пластмассового паука? Ай-яй-яй. Это же игрушечный паук. Это не настоящий. Ой, дождь, я на дождь. Дождь, дождь. Ой, а здесь дождь. Ой, гом.